Пап, там на улице дождь. Гулять не получится. Что делать будем? Чё? Что? Что ты там сказал? Ну, папа, объясни уже человеческим языком, что ты хочешь-то от нас? Ладно, объясняю нормальным языком. У нас сейчас будут вот такие вот карточки у меня в руках и вот такие ремешки. Мы вот эти карточки будем одевать на лоб. В общем, игрок, то бишь я, допустим, одеваю карточку, я не вижу, что там нарисовано. А Милана должна в это время, или мама, объяснить на руках, что там у меня, а я должен отгадать. Кто угадывает, тому очко. Кто больше всех отгадает, что у него нарисовано на голове, тот выигрывает. Подведем итоги в конце. А еще у нас будут вот такие часики. Часики для того, чтобы ровно за минуту отгадать, какое слово. Часики, чик-тасики. У нас у всех такой ободок. У меня синий, у Миланы зеленый, а у папы оранжевый. Да, мы все одели вот эти ленточки, и мы можем начинать. Кто будет первый? Давайте на камень, ножницы, бумага. Милана любимая, у Миланы новая любимая. Дама пикароли, вода, туз. Мама первая начинает. Ставь лайк, мама. И вы тоже, друзья, ставьте лайк. Мама первая начинает. Вы мне ставите на голову чашечку, да? Да, чашечку, да. Именно чашку. Хорошо, что не тазик. Ставлю карточку. О, в общем, вот такая карточка у мамы на голове. Я встану. Что там такое-то, что ж, встать-то надо? Ну, Итак, говорите, давайте объясняйте. Первую попытку делает Милана. Итак, время пошло. Давай, Милана. Давай стоя, попробуй стоя объяснить. Что за танцы? Танцы с бубном. Давай, папа, быстрее ты, а то я Такая сейчас ровная что-то не минута. то скажу. Ну, в общем, так. Фигурист на коньках катается человек. Промах! Почти, но промах. А что? Мы, кстати, делаем всего лишь одну попытку. Если ты за одну попытку не отгадываешь, то ты проиграл. А вот что, внимание, правильный ответ. Ролики, ну ё-моё. Похоже. Почти, очень. почти. Ну вот как вот визуально, да, вот как вы показали, ролики или коньки, это же нереально догадаться. Ну да. Ладно. Папа, давай мешай карточки, давай Милане карту. Милана, ты готова? Я не знаю, что там. Давай, Милана, закрыла глаза, папа, ставь. Закрывай глаза и... Друзья, как вы считаете, это легко или нет? Пишите в комментариях. Что это вообще? Значит, смотри. Время. Оп. Время, оп. Время пошло у тебя, минута ровно. Чай. Ах, сразу промах! Я даю последнюю попытку. Чайник и кружка. Кружка. Кружка, Милана, это кружка, но ты не Очень отгадала. близка. Почему? Она сказала чайник и кружка. Но чайника там не Ну было. надо же только один вариант. Ты же так показывал? Да. Я и поняла, что это чай. Понятно. Ну, Ладно, друзья, давайте как вы засчитаем Милане. думаете, засчитать Милане очко или нет? Пишите в комментариях. Но я думаю, давайте ей простительно. Она все-таки маленькая, и первое очко ей засчитаем. Я думаю, что засчитаем. Она все правильно сказала слово. Итак, у нас лидирует Милана, а сейчас буду Давай отгадывать я. Давай, папа, глазки закрывай. Да, закрыл глазки. Ага, одели? Да, я даже не представляю. Милана. Кто первый? Давай, мы ставим часики. Так. Говори, Милана, первая. Я, кажется, понял, что это. Это... Ну, я не знаю, какое слово подобрать правильно. Два можно сказать сразу? Не знаю, смотря какие они по смыслу. Я думаю, это огонь или костер. Костер. Но я считаю, что и то правильное слово, да. Засчитано? Да. Слушайте, я думала, ты не поймешь вот это вот. Я понял, что это движение как бы огня такое, танцующего. А вы поняли? Пишите в комментариях. Ну все, карточка у тебя. Засчитаем Конечно, карточку? конечно. Так, ну давай, папа, вставляй маме карточку. Главное, вы уже увидели, а я даже не могу Я понять, думаю, о что чем все речь. поняли, да, что у мамы. Давай, Милана, Сейчас показывай. времени я засеку. Опа! Давай. Не спеши говорить, если не понимаешь, я могу еще объяснить. Ну да, я понимаю. Все?
Ну, теперь папа, показывай ты. Что за замотки у вас? Пальто? Плащ? Ну что ты? Ну что ты? Ну как? Шар! Ну, как-то так странно показывать вот так вот аж, как будто вы там закрываете. Ладно, покажи ты. Как ты показала бы шарф? Как ты Я бы одеваешь? показала, что вот так Я вот. показал тебе, что он длинный тоже. Ты вот так вот показал. Ну. А я бы показала, что он вот такой вот. И вот так вот вокруг. Вот так задушить надо, да, на человека? Ну что такое? Мне вообще не везет в этой Ну игре. вот, мама, ты опять проигрываешь. Ладно, Милана, глазки закрывай. Баю-бай. О, это мое самое любимое, да, мама? Да. Точнее, нет. Итак, время. Держи, папа, время. Давай. А я тебе покажу, Милана. Да зачем ты спешишь сразу говорить? У тебя только одна поняла. попытка. Ай, комары. Комар, да. Комар, да. Ну, Милана первый раз ошиблась сразу же, Милана поэтому сказала птичка, ну поторопилась. поторопилась. Не спеши говорить сразу. Давай, может быть, папа покажет. Не знаю, как думаешь, засчитать это или нет? Ну, пусть зрители решат, я тоже не знаю, засчитать. Ну, мы ее Милане. положим, а зрители решат в результате, засчитаем мы ее или нет. У папы, представляете, вот что попалось. Так. Да, вот ты вот правильно сделал, потому что на самом деле очень сложно, почему-то она у тебя аж внутрь залазит. Ой, я даже не знаю. Значит, время у нас пошло. Милана, показывай. У меня тоже такая была мысль на самом деле. Какая-то бочка. Шатается. Что-то танцует. Смотри. Так. Что-то всплыло. Микрофон? Не, Ты подожди. слово сказал. Не, я имею в виду, микрофон она держит, нет? Так, ладно, я делаю попытку. Давай. Я думаю, что Попытку это... делай, потому что время уже истекает. Я думаю, что это волна. Нет. Блин, а что это? Что это такое? Дед Мазай дует. Давай так, покажи ты, как бы ты дерево изобразил. Вот присел. Потом такой. Так же повело тебя чего-то. Ну ладно, ну это тяжело, правда. Блин, я проигрываю. Пока проигрываю я, на самом деле. Ну у тебя есть шанс выиграть. О, это легко. Ага, ничего себе легко. И Я это даже что? не знаю, как это объяснить, друзья. Вы знаете, как это А, объяснить? я даже знаю. Давай. Могу я показать, если ты сомневаешься. А тем временем у тебя время заканчивается, половина осталась. Я в шоке. Давай Почему я- мне такие сложные давай вещи я попадаются? посмотрю. Господи, кем мне только не приходилось быть, когда я ролики снимаю. Садись. Мне кажется, это кенгуру. Да. Молодец! Это благодаря мне, я вот так объясняю хорошо. Молодец, давай 5, Я у тебя есть наконец-то хоть первое одну очко. карточку получила. А, так кенгуру еще и боксера. Я Да. думаю, что вы кенгуру показываете, вот это вот, думаю, при чем тут? Милана, твоя очередь. Моя? Милана рулит. Глазки Вот закрывай, что под девочка. Милане попалось. Очень смешная штука. Слушай, прикольная штука тебе попалась. Так, ну что, я первая показываю? Давай, первое, не спеши говорить, если не знаешь, а то Да, ты проиграешь. Еще папа может показать. Утик. Утик. Молодец, молодец, это утюг, утюг. Дай 5. Давай 5. А кто показал понятней? Я поняла у мамы, просто я не понимала, что это такое. Ну, я говорю, это мама так плюется в папу. Это сложно догадаться. Это шутка. Это на самом деле раньше, да, старая таким тема. способом проверяли, утюг горячий или нет. Ты на него поплевал, и если он шипит, значит он горячий. Сейчас так мало кто делает. Сейчас вода уже есть для этого. Итак, Так, я готов, Давай. друзья мои. О, это легко. да ладно, легко? Да? Ну смотри, папа, как Милана легко показывает. Давай, легко. Сейчас давай. Так, вставай.
Ну вот твое скаканье папа может сбить с толку. Ну ладно, мам, давай ты поскочи тоже. Нет, там скакать как бы на самом деле не надо, но она там, ну в общем. Вот так, смотрите. Мне напоминает, когда ты что-то из холодильника тащишь. Вот так, смотрите. Я, кажется, понял. Ну давай попробуй. Я думаю, что это белка. Да. Как ты понял? Ну, она же грызет вот так орехи. Когда Милана поскакала, я думал, это сначала кролик. Да, я тоже думала, что ты подумаешь, наверное, заяц. Ну вот потом мама более объяснила лучше. Поэтому это кролик-белка. Это белка. Значит, смотрите, у меня 2 карточки, 2 очка. У Миланы как бы 2, но одна под вопросом, поэтому можно засчитать 3, да? Да. 2 точно, а 1 под вопросом. Окей. У мамы одна. Мама пока проигрывает. О, это прикольно, это клево, эта штука классная. Так, подожди. Давай без подсказок сразу. Давай, говори, Пробуй. показывай. Торт? Слушай, ты клево объяснила, молодец, давай 5. Я про свечку бы не догадался. Торт, мама, это торт, ты сразу отгадала. Я отгадала, когда она вот так поставила и вот так вот начала разрезать. Я уже тогда подумала, что это Я вот так вот из печки достала, начала разрешать и ура, задули. Мама, Класс. у тебя 2 очка. Так, что у Миланы? О, ну, не знаю, ну ладно, попробуем. Ну давай, мама, первая ты, не спеши, я, если что, сам объясню. Еще слово какое-нибудь подумай. Ну, давайте покажем Милане, что это было. И Чемодан. опять зрители, наверное, будут решать, потому что сумка, ну, можно этой сумкой обозвать, да, Милана? Ну, сумка и чемодан не отличаются, поэтому, ну, я не знаю. Друзья, ну, посчитайте. Спорный сами. вопрос, зрители решат. Так, папа, ты закрыл глазки. Я закрыл глазки, давайте. О-о. Что там? Вот, так это... У Миланы вообще все легко. Давай, показывай, Милана. Что? Я, кажется, догадался. Это телевизор? Да? Я же показала так. Футбол ты смотришь. Ну что, друзья, если вам понравилась эта игра, обязательно ставьте лайк этому видео и пишите в комментариях, какие еще нам челленджи снять, какие челленджи еще поиграть, что еще есть интересное. Возможно, именно твой вариант мы обязательно покажем на нашем канале. Ну а сегодня с вами были мы, мама Милана и папа. Family Box. Всем удачи! Всем пока-пока! А, еще же с нами Элька была. Эльчик. Пушинка наша.